Так, Друзья, подписчики канала, всем привет! Сегодня я приехал на таке от поле. Чудесно. ясно. тут уже похоже ну, на Стівпова. Яких хочешь. Похоже ну, обхоже, на обхоженесть, стівповну. Це я на цьому полі багато чого приподнимав. Чешую тут приподнимав, воно слітівський. Вот там Екатериновську полтину приподняв, тут чешую приподнімав. такие вот полы. На сегодня предстоит. Ну что, будем надеяться на Деус и будем начинать наш сегодняшний клуб. Какие будут находки, все походу буду вам показывать. Но ну, вы бы то, конечно, конкретного, но у нас на следу идет полностью. Там у такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем любиться, что она такое. Походу чешуйка. Не зогнута. Да, чешуйка. Ще я не протру и получше покажу, что она за монетка была. монеточку выдала. Видно, что чешуечка была у нас зогнута. Яки еще выровнять, чтобы я не поломал. Более я знаю. Такие вот монеточки. Чешуечка такая вот. Ну что. Шукаем дальше. Она вот чешу. Ну... Но... А мне дало еще одну находочку. Хочу показать, какие куски глины тут лежат. Такие толстые, такие тонкие. Черные, белые, красные. Я хочу, хочешь, тут глина на этом поле. Такая вот керамика. А мне дало такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что оно такие. понятно. Вот штучка. Ходу вот гвоздик. С медичи с латуни. Такая я бы в не падали А вот находочка. Шо? Шукаем дальше. А вниз с такой вот ямочки. Так оно грудочку выкинул, а оно так и торчит. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка. Так а манюхенька, а манюхенька. Одна четвертая копеечки Николая Второго. Походу. сейчас я его чищу и попытаюсь показать, что это монет. Вот, манюхиньку манюхиньку монеточку выдал. Зелек Николаевичка второго. Да, я только другу такую нахожу. И две Деусы. Аська, я таких не нахожу. Ну, на вот я уже чешу. О, 1 О, одна четверта копеечки 1896 года из ПБ. Ну что, шукаем дальше. Ну, не с такой вот ямочки, а вот такие вот монетосечек. Сейчас потом дивиться, что у за монетка. 10 копеечек 50-го года. Такая вот находочка. Такая вот монеточка. Хорошо, шукаем дальше. Да с такой вот ямочки, да вот такую вот находочку. Сейчас будем двуиться, что там такие, походу перстенечек, такие маленькие. И вот перстенечек. Сейчас я учище чище что мне чего набытой, покажу побольше, что за перстенечек. Такая вот беда. Начал тертый, он мне в руках и лопнул. Чи начал чистить вообще. он, считай, не держался ни на чем. Такие вот чудо перстенечек. Ну что, шукаем дальше. А ну, мне дало еще одну находочку. Сейчас будем делать, Вот до обломыша колечко. Латунного. Чет перстенька. Такая вот чудная находочка. Такие вот обломыша от перстенька. Шу. Шукаем дальше. вот ямочки там она окраинится огород уже заканчивается травычка она пошла такая особи. прямо в поле с такой ямочки да вот такую вот монеточку сейчас будем делать что у за монеточку слидик польский поход джейбияки сейчас я протру и получше покажу, что за монетка. Вот целитика выдала. Джейр. Такая вот монетосочка. А с той стороны такие вот малюночки. Да, такие вот Ну что, Шукаем дальше. А вниз такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем делиться, что он такие. Походу колечко. Такие вот колечко. дальше. А мне дал еще одну находочку. Сейчас будем делиться, что воно за монеточка. Такая вот монеточка. 2 копеечки, 37 год. Да, на 10 год баранца. Вот четко. Такие вот монетосик все, сукаем дальше. У них такой вот ямочки. А вот такую вот находочку. Сейчас потом делается все, вот эта монеточка. Понятно. и про тройку лучше покажу, что за монетка. Вот это печка Александра Первого. Вот монеточка. С одной стороны. Так, а вот с другой. все. Так вот с другой. 1817 года. Такие вот у них тосик. Ну что, шукаем дальше. Там мы такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас будем делать, что он и такие. Походу колечко, теперь перстенечек был. Звезды мы закинут. Такая вот находочка. Еще и обломаю вот чудо перстенючевку чекалечка ну что шукаем дальше сразу не хотел показывать сигнал был верховый а потом протер побачил такую вот интересную надпись 1820 год походу в кружечку еще и надпись я то на не что-то было. Такая вот штучка. Ну все, шукаем дальше. А у меня такой вот на маленькой ямочке сантиметров 30 стабильно есть дало вот такую вот находочку сейчас будем дивиться что воно за монитосик непонятно насчет ну то сейчас его чище покажу получше что у нас за монетка такая такая вот монеточка сейчас у меня взял коронка походу двух капуст такие вот монетосик выдала такая двухна как пуст. Еще сильно взял. За... хочу ее сильно терти, чтобы не стерти нахуй. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. Вот сигнальчик верховый. И дала такую вот находочку. Железную застежечку. Такая вот находочка. Так. А теперь хотел показать, какая тут глина есть. Вся. Такая вона долина. Такая на этом полі. Какая хочешь что глина така вот, така вот, така вот, глина тут долина есть. Такая вот завена. Такая вот ж ⁇ бкая. Такая вот долинка. Глини тут повна. Такая вот долина. Товстая вот тоненькая. А мне с такой вот ямочки дало а, до его а, Все, такую вот находочку.